Ждет меня. Ну, идем есть. Что ты мяукаешь? Давай, веди. Куда идти? Давай, давай. Мяукаешь. Все спрашивали, где кукляш? Да вот он. Просто он приходит очень быстро и уходит очень быстро. А вот все вышли его встречать, папу кукляшика. Здравствуйте, говорят, кукляшик. Папочка родной. Кукляшек не хочет туда идти. Увидел котят. Пошли, пошли. Или тебе отдельно насыпать? Ладно, принесу отдельно.